ключик на Grand Starex. Сломались ручки на нашем грандике, и нужно поменять на новенькие. Приехали нам вот такие ручки, 2 штучки, правая и левая. И сейчас займусь съемом. Здесь у нас с внутренней стороны 2 болтика, и вот эту крышечку надо вот эту снять. Сейчас мы ее так на паузу ставлю. В общем, крышечка вот эта даже не падает, то есть она, корейцы продумали, она здесь на фиксаторе, как бы, да. И можно отвернуть вот этот болт, и тогда все получится разобрать. Короче, все легко и просто, но вот здесь стоит стопорное кольцо. Нужно как-то туда добраться, не знаю как и чем. Надо специальная какая-то изогнутая отвертка, наверное, или что. Потому что я не могу к нему зацепиться. Сделал я вот такой вот нехитрый инструмент из куска проволоки. Вот такой вот съемник. И он, это скоба, которая держит ручку. Уже ее выманил, скажем так. Теперь вот как оно все выглядит. Вот это стопорное кольцо. И нужен вот такой вот съемник. Хитрый, очень дорогой съемник нужен. Так что, кому нужно, могу выслать. Пишите комментарии, кто будет ремонтировать ручки на Grand Starex, и вышлю вот супер хитрый съемник. И все у вас получится. Так, ну теперь снимаем вот эту пластиковую крышку. И лезем менять ручку. И то, она бы, конечно, никогда и не сломалась, эта ручка, если бы не дергались женщины. Они ж не понимают, что там машина может быть закрыта, и нажимают, тянут. Так, еще один болт получается. Держит эту ручку, еще один болт где-то, так что нужно найти его и открутить. Нашел я тот болт, который держит, вот он. Он держит вот этот весь корпус. Вот этот корпус держится, получается, на вот этих 2 болтах. И там в этом месте снутри на 3-м. Сейчас отвинтим и попробуем, что там, не знаю, как вот эти тросики нужно снимать или не нужно. Сейчас все узнаем. Ну, все, получилось снять. Привет, привет. Значит, выглядит новая ручка вот так. То есть левая, задняя, да? И вот мы тушу сняли. А вот задняя правая. Здесь РР. РР. А здесь РЛ. РЛ это левая, РР это правая задняя. В общем, только что я немножко облажался. И на час потерял, короче, не мог разгадать, почему тросик вот этот не двигается.
когда разбирал машину, нажал вот этот рычажок вниз, кувалда опустилась и сработала блокировка. Поэтому тросик и не двигался. Потом только, наверное, уже через час я понял, в чем дело. Уже там думал разбирать замки, регулировать тросики. Начал лезть к тросикам. Короче, не мое. Это ремонт машин. Это явно не мое. Ну, тем не менее, сработала смекалка. Я вспомнил, в чем причина. Так, теперь, значит, к самим ручкам. Вот эта резинка, которая идет, уже партс, как бы она какая-то немножко более жесткая, а родная такая более мягенькая. Поэтому я решил пересадить старую. Так, и вот эта резинка. Вот эта, кстати, резинка офигенная, хорошая. Скажем, как заводская. Ну, все равно поставлю заводскую резиночку. И вот эту основную резинку тоже поставлю заводскую. На всякий случай. Потому что пыль, грязь, как бы, да, лучше, чтобы оно было более-менее. Так. Ну, вот так вот. Трах-бах. И уже наш Hyundai с новой ручечкой. Так. Все работает. Все чики-пики. Цвет, конечно, чуть-чуть отличается. Более белая она, блин. Немного не по фэншую. Она слишком чистая. А машина уже потеряла глянец за 8 лет. Не знаю, что делать. Да, не фэншуйно немножко. Немножко не по фэншую. Попробую сейчас старую ручку. Вот этот шток выбить как-то, да. Пружина. Тра-та-та. Надо попробовать выбить шток и снять вот эту поломанную часть. И собрать с двух одну. Блин. В общем, удалось мне вот этот шток выдвинуть. Взял молоточек, сюда ударил пару раз. Потом взял вот такой вот инструмент и потянул аккуратненько и шток извлек. Теперь попытаемся извлечь ручку. Оп. Все. Значит, получилось. Сейчас пойду сниму ту ручку. Все, получилось. Пересадил я вот эти вот ручки. Все отлично. Теперь корпус старый, а внутренняя вот эта ручка новая. Пружину тоже оставил, старую, шток. Все как бы родное, да? Все, ребятки, всем спасибо за просмотр. Получилось просто шикарно. Все работает. Все отлично. Поэтому ставьте лайк. И у нас ничего больше ломаться не будет.